26 марта мы провели в последний путь депутата Верховного Совета Украины Николая Владимировича Заварзина. Люди запомнят Николая Владимировича как честного и принципиального человека, чуткого и внимательного к нуждам своих избирателей. Так судьба, судьбе было предрасположено, что мне пришлось первому увидеть ту трагедию, так сказать, живым взглядом. Вот. И зная Николая Владимировича, ну, тяжело, в общем-то, было мне это все, пока судмедэксперт уже, так сказать, все это в моем присутствии все было. Скажите об этом более подробнее. Ходят разные слухи именно о причине смерти, хотя бы первично. Ну, я скажу вам, когда это утром, в воскресенье, значит, мы приняли решение, нет Николая Владимировича, нет, жена беспокоится, мы везде его ищем. Приняли решение вскрывать квартиру. Вот я, мой коллега Пигалайнин Анатолий, из Харцизка, депутат. Ну, соответственно, пригласили, кому положено в этом процессе быть. Вот, и, и слухи, ну, вот я живой свидетель, поэтому увидел, что Николай Владимирович работал. Смерть, видно, наступила мгновенно, потому что поза и все документы, которыми он работал, телефон рядом, очки, ручка. Вот все говорило о том, что он работал буквально до последнего вздоха, как говорят. Это может быть крылатые слова, но это все так. И вот я смотрю, сколько сегодня людей прощается с ним. Приехали, я знаю, и вот наши депутаты, и своим ходом добирали здесь и Херсон, и Николаев, и Ворошево, и Донец. Ну, мы его уважали. И думаю, он останется у нас в памяти. Где бы не трудился, завалился Николай Владимирович? Он всегда полностью отдавался делу, проявил, проявлял высокий профессионализм и компетентность. Отдав свои голоса за Николая Владимировича, избиратели не ошиблись. Заварзин до последних дней искренне служил людям, жил проблемами города, делал все от него зависящее, чтобы в это непростое время облегчить жизнь своих земляков. Николай Владимирович был прекрасным сыном, мужем и отцом. Он сумел воспитать сына и дочь достойными гражданами Украины. Непредвиденная смерть вырвала Николая Владимировича из наших родов в полном расцвете сил. Светлая память о нем останется навсегда в наших сердцах. Сегодня мы провожаем в последний путь человека, человека глыбу, который трудился ради вас, трудился и бился за вас. Уважаемые товарищи, жители Красноармейска, низкий вам поклон, что вы избрали такого депутата. Я вас прошу в дальнейшем, когда будете избирать депутата, берите пример с этого депутата, который до последней капли своей жизни боролся и трудился за ваши интересы. Вечный покой тебе, Коля. Мы всегда с тобой, мы всегда будем помнить тебя. Я думаю, никто не забудет его здесь, не забудем и мы, депутаты.